Всем привет, с вами Артебай. И в этом видео мы с вами будем готовить лодочку. Для этого нам понадобится соль, приправа для куриц, укроп сушеный, подсолнечное масло, одно яйцо куриное и вот такой вот кусочек хлеба. Итак, для начала мы с вами берем масло и наливаем на сковородку. Прям капельку вот так примерно. Потом мы вот так раскатываем масло по всей сковородке. Потом мы берем хлеб и убираем у нее э, мякушку, вот так, вот. чтобы примерно вот так вот осталось только кожица немножко прямо вот так у нас должно получиться. Желательно, чтобы хлеб вот, не порвался, как у меня, вот так. Желательно, чтобы он был целый такой. Дальше ложим этот хлеб на сковородку и зажигаем огонь на сковор э, на дыр, на плите. Потом берем яйцо, разбиваем и вот так вот сюда вот так ложим квличку. Смотрим. Вот так у вот вас должно получиться. Потом берем соль и немножко солим. Потом берем укроп и немножечко, а не как я. Потом берем приправу для и тоже немножечко так посыпаем. Не сильно, что было. И ждем, пока пожарится наша, наша краблик. Пахнет очень вкусно. Потом, если хотите, пока что шлицу зажарится, чтобы вкуснее, когда жарится, берем чесночок. Вот так вот. Чистим его. И когда пожарится наше яйцо, оно уже пожарилось, значит, берем тарелку, вилку. И вот таким вот аккуратненьким образом перекладываем все это дело сюда, к нам в тарелку. Вот так вот. Потом... берем... Мы берем наш чеснок. Э, такую штуку просто не забыл, как называется. Вот так берем, значит, и выдавливаем наш чеснок на то, что получилось. То есть на яичницу. Конечно, много не надо, желательно, потому что будет слишком острый. Вот так вот. Получается очень вкусно. Ну а сейчас маленький бонус. Для того, чтобы было вкуснее, мы с вами сделаем домашний лимонад. Для этого нам понадобится бутылочка вот такая любая, а значит лимонная кислота. Ну и само собой сахар. Берем ложку и лимонную кислоту. прям малейшую малость а, зас, э, запихиваем ну и запихиваем а, насыпываем это в кхм, бутылочку потихонечку потом берем воду и наливаем все, и наливаем воду в бутылку вот так вот до для, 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 для горлышка, простите потом насыпаем сахар по вкусу, то есть как вам угодно после того, как вы положили сахар, сбалтываем вот так вот так примерно несколько секунд. Потом, если хотите, можете положить лимонад в морозилку, чтобы он охладился. Если хотите, то прям пол лед, то только на один день поставить. Всем большое спасибо за просмотр этого видео. Всем пока, приятного аппетита. Что ты забыл, по А, да, что? Я... Не забудьте подписаться на мой канал и поставить лайк под вот этим. И пишите побольше комментариев.